Okay, I prepared a word for today. У меня было слово на сегодня. It's called deepening. Let me open it. Deepening into the fear of God. Deepening into the fear of God. И она называлась «Углубляться в страх Божий». And I was ready for the word. И я была готова к этому слову. But after Sister Lena's testimony, но после свидетельства сестры Лены, I felt led in the spirit. Я чувствовала, что я водима Духом Святым. To talk about another thing. Поговорить о другой вещи. So, unprepared. Это не было заранее подготовлено. But we'll do it together. Но мы будем делать это вместе сегодня. So today I'm going to talk on this topic, the gift of speech. И я буду говорить сегодня на тему дары говорения, дары речи. The gift of speech. Дары речи. And I hope to be brief because we still have other things to do today. И я хочу быть достаточно короткой, чтобы мы могли еще много успеть сегодня. The gift of speech. Дары говорения. Lord, we thank you for today. We thank you for the grace to stand in your presence. We thank you for the confidence we enjoy in your presence. And Father, as we are about to learn today, I pray, oh God, that you teach us. I can do nothing of my own. I have no power of my own. So I ask you to help me to communicate what you want to be communicated today. Please let your will be done. And let all the glory belong only to you. For in Jesus' name we pray, and all the people say, Amen. Amen. If we remember the testimony of our dear, wonderful sister Lena, если мы помним свидетельство нашей драгоценной и прекрасной сестры Лены, she said she noticed that when she proclaims negative things, they come to pass. Она говорила, что она заметила, что когда она провозглашает негативные вещи, они приходят в действительность, они сбываются. And she thinks it's a special gift she has. И она думала, что это дар особый, определенный, который она имеет. But I want to say that gift, quoted, is not only particular to her. Но я хотела бы сказать, что это дар в кавычках, не только ее определенный особенный дар. That gift has been given to every human being. Но этот дар дан каждому человеку. What you sow, you reap. What you say, you reap. Что посеешь, то пожнешь. Что скажешь, то получишь. Speaking is a kind of sowing. It's a kind of farming. И то, что мы говорим, это своего рода посев. Это своего рода как бы посев семян. And we mismanage the gift of speech. We mismanage the ability to talk when we don't understand why God has given us the gift of speech. И мы обычно неправильно используем, неправильно употребляем этот дар говорения, дар говорить, тот, который Бог дал нам, давая нам вообще способность говорить. You know, I know that there is grace for every thing in life, there is grace for every circumstance, there is grace for every situation. Я знаю, что есть благодать для каждой ситуации, для каждого обстоятельства. But sometimes when in my conversation with people we talk about blindness, in a few minutes I try to imagine how my life would be if I was blind. And it's always very scary to me. Но бывали случаи, когда я говорила с людьми, обсуждали слепоту. И я всегда представляю себе, что бы было в моей жизни, если бы у меня была слепота. И меня пугает даже вот это представление, что бы было. I know some people are born blind.
Я знаю, что некоторые люди слепы от рождения. I know some people lose their sight due to infection. А некоторые люди потеряли зрение из-за воспаления. And I know that some people lose their sight to diabetes. Иногда люди теряют зрение из-за диабета. So when I hear something like that, I take a few seconds to think about if that had happened to me, how would my life change? И когда я слышу такие истории, у меня несколько секунд занимает подумать, если бы такая вещь произошла со мной, как бы изменилась моя жизнь? And the same thing I did when I was led to talk on this topic just now, the gift of speech. И то же самое я сделала, чтобы говорить на эту тему, дар говорения, дар говорить. I'm so used to speaking. А я так хорошо умею говорить, я это делаю. We know that they say women love to talk. Вы знаете, говорят, что женщина любит поговорить. They say we talk more than most men. They say, Статистика говорит, что женщины разговаривают больше, чем мужчины. So let's try and imagine that we lose our ability to speak. Можем себе представить на секундочку, что мы потеряли эту способность говорить. How would our lives change? Как бы изменились наши жизни? You know, sometimes we do not cherish what we have until we lose them. Иногда мы не ценим то, что мы имеем, пока не потеряем это. In Proverbs chapter 18, verse 21, we need a screen for that because. В притчах 18 главе. Proverbs chapter 18, verse 21. 18 главе 21 стих. It says, "Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its." Говорится, смерть и жизнь во власти языка, и любящие его вкусят от плодов его. I remember the first times, and I'm not making a mistake by saying times, that the understanding of those times when I like paid attention to this passage of the Bible. I remember that it was a little bit unclear to me. How could death and how could life be in the power of the tongue? Я помню те времена, я не ошибаюсь, говорю не время, а времена, это было несколько раз раньше, когда я останавливалась на этом месте Писания, и оно было не всегда понятным для меня. Я думала, ну как это жизнь и смерть могут быть во власти языка. Then it seems like it doesn't connect. What is so special about this tongue, and how could death be in the tongue, and how could life also be in the tongue? You know, I couldn't understand. Для меня в тот момент не было связки. Я никак не понимала связи между этими событиями. Я не понимала, как смерть может быть связана с языком. Или как жизнь может быть связана с языком. I understand that death and life are in the power of the gun. И я понимала, что жизнь и смерть во власти пистолета. I understand that death and life are in the power of accident, car accidents, factory accidents. That was how I knew that people die. Я понимала, мне было ясно, как смерть и жизнь могут быть связаны с дорожно-транспортными происшествиями. Я понимала, что люди могут умереть или не умереть. Для меня это понятно. But I did not know, I did not understand that the tongue could kill. Но я не понимала, я не знала, что язык может убить.
Neither did I understand that the tongue could give life. И я также не понимала, что язык может дать жизнь. So it was a shift for me. И для меня это было как бы новое понимание. Because then I wasn't paying too attention to the negative things I say with my mouth. Потому что в то время я не обращала внимания на негативные вещи, которые произносили мои уста. And part of my culture includes you sometimes saying negative things about yourself. И как часть моей культуры я говорила некоторые плохие вещи о самой себе. Death and life are in the power of the tongue. Жизнь и смерть во власти языка. So the gift of being able to use this tongue must be cherished. Поэтому дар, способность использовать вот этот наш язык должен быть очень ценим нами. And God gave us this gift not to prophesy evil. God gave us this gift to prophesy good, to prophesy life. И Бог дал нам этот дар не для того, чтобы мы пророчествовали зло. Он нам дал этот дар для того, чтобы мы пророчествовали жизнь, пророчествовали хорошие вещи. So the gift of speech is the ability to manipulate our well-being and the well-being of others. We can manipulate. And when I say manipulate, I'm using manipulate in a positive way. You know, like a doctor can do some manipulation, like an artist can do some manipulation. So I'm using manipulation here in a positive way. Итак, дар, который у нас есть, дар говорить, мы можем использовать для того, чтобы манипулировать жизнями своими и своего окружения. И когда я использую это слово «манипулировать», я имею в виду двигать, использовать, влиять в хорошем смысле. Как, например, врачи, которые делают какую-то манипуляцию, чтобы помочь человеку. Вот в этом позитивном смысле я использую это слово. And if we go back to Proverbs 18:21, I'm trying to stick only to that verse because of my lack of time. Proverbs 18:21, it says, "Those who love it will eat its fruit." И я хочу снова обратиться к притчам 18:21. Мы будем на этом месте концентрироваться. Здесь написано, что тот, кто любит его, будет есть от плодов его. So the second truth we see from here is that it is good to love the tongue. И второй урок, который мы выносим отсюда, это хорошо любить язык. It is good to love the gift of speech. Это хорошо любить дар говорения, дар It говорить. It is good to love using your tongue. Это очень хорошо, когда вы любите использование вашего языка. Because if you don't love it, you won't be able to eat its fruit. Потому что если вы не любите это, вы не сможете есть плоды его. Also, love here could also be seen as intensity. Intensity. The word love also could be seen as intensity. И слово «любовь» здесь можно также применить как слово, или перевести как слово «интенсивность». Yes, because you will need to show some intensity in the use of tongue before you could reap its fruit. Потому что вам придется достаточно интенсивно применять ваш язык прежде, чем вы сможете пожать эти плоды. You will have to repeat some things. Actually, your use of tongue should become a lifestyle before you will be able to eat its fruit. Вам придется повторять много раз какие-то вещи. И в принципе, правильное использование языка должно быть стилем вашей жизни, прежде чем вы сможете пожать добрые плоды его.
the word love, the verb love, could also be interpreted as awareness. Those who are aware of it will be able to eat its fruits. И любовь здесь, глагол любовь в этом месте, любить, также можно перевести как понимание, как быть в курсе дел, осознание. Потому что когда вы осознаете этот дар, вы сможете пожинать его плоды. So if you're aware of what it means, итак, если вы осознаете, что это значит, to be able to use your tongue and to produce sound, быть способными говорить и произносить звуки. If you understand how far that can take you in life, если вы будете понимать, как далеко это может вас продвинуть в жизни или довести в жизнь, if you understand how that can even affect you in eternity, если бы вы понимали и будете понимать, как далеко это вас может завести даже в вечности, you will never again in your life take your tongue for granted. Вы никогда в жизни больше не будете воспринимать как должное даже вашего языка, дар говорить. The third thing, I must move on, I'm already finishing. The third thing is the tongue as fruits. И третья вещь, на которую мы обращаем внимание, что язык дает плоды, приносит плоды. The tongue has fruits. Язык имеет плоды. And the gift of speech has been given to us to proclaim only life. И дар говорения был дан нам для того, чтобы мы провозглашали только жизнь. This tongue has been given to us to proclaim life. Этот язык дан нам для того, чтобы мы провозглашали жизнь. So let's learn from the testimony today. Поэтому давайте научим, возьмем, вынесем уроки из свидетельства. And cancel all the negative things we have said about ourselves. И отменим все то негативное, которое мы сами говорили о себе. Because without those negative things, this life is already a battleground without your negativism. Потому что даже без тех плохих вещей, которые вы на себя говорите, наша жизнь сегодня это поле сражения. So we shouldn't be foolish to add to the existing problem. И нам абсолютно не нужно быть настолько глупыми, чтобы добавлять проблемы к уже существующим. We should start solving the problem at least by saying the right things. Но нам нужно начинать решать проблемы как минимум, начиная говорить правильные вещи. It takes more than saying the right things to get the job done, but at least saying the right things as its vital part in attaining success. Конечно, нужно делать гораздо больше, чем просто провозглашать правильные вещи, но начинать. И нам надо именно с этого, потому что провозглашение правильных вещей — это часть, составная часть вашего успеха. And I quickly have to strike a balance, because some people think, okay, that means even if things are very bad or things are bad, I should still say they are good. No. И я хочу сейчас внести баланс, равновесие. Есть люди, которые думают или могут подумать, что хорошо, даже если все плохо, а я буду все время говорить хорошо, хорошо, хорошо. Нет. I say that things are bad, but the last word will be my prophecy. Я могу сказать, да, сейчас вещи не очень хороши, но последнее слово за мной — это мое пророчество на будущее. Yes, I'm sick now. But I shall be well. Да, я сейчас болею, но у меня все будет хорошо. I don't have a job now, but I will find one soon. Да, у меня нет сейчас работы, но я найду ее вскоре. The gift of speech. Это дар говорить. So, using our gift of speech wisely is very important. Итак, использовать наш дар говорить с мудростью очень важно. Remember, death and life
lies and the power of the tongue. Choose life. Помните, что жизнь и смерть находятся во власти языка. Выберите жизнь. God bless you. Благословляю вас.